Порядок денный есть, в котором на сегодняшний день у нас с вами 20. добралось 20 вопросов и разные. Я, единственное хочу по ризному, сейчас пока э, у вас информация? Да, если Я слушаю вас. Питання стосовно відміни рішення міської ради на сьогоднішній день до цього звернення доданих перерів членів ініціативної групи, однак інформації, що дійсно вказані громадяни, підпадають під вимоги статті 53, юридичного управління немає. Тому ми вам пропонуємо розглянути це питання і. або или э, дать э, заявление о что, э, чтобы вы подтвердили право субъекта, своих э, членов инициативной группы, или э, вы дарите какие-то запросы нам? Ну, смотрите, обращение, а пришло, обращение mm -hmm. пришло еще э, много вопросов. У нас, наверное, заседание что у Глебского комиссия. Может быть. Согласно уставу. Докажите, что там не жителей Киева. Да. Что там жители Киева. Если, там, Если там запрещено, там... то да. можно. Да. да. Доведи, что там жители Киева, чьи... Э... а вы, а вы, а ищите, а вы ищите разные лазейки, чтобы... Да чтобы так. Пожалуйста, подтвердите свою право чем? Чем, чем? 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 Документами. Какими документами? Установленными законами. Какими документами? Конкретно, по фамилии. Установленными законами. Что это может быть? Так вы сами. Справка с туалета, или каким? вам надо? Ну а как кто выступает? Шо, написано, что вы придумываете тут, да? Так, уважаемые. Я как Зуи вы выступаю. Не кричите, девушка, выступает. Вы Ничего не девушка. Не вы. выступает. Ничего страшного, что девушка. Это не девушка, это а специалист. А она вообще называет себя юристом, между вы, прочим. Пропали, а не просто это самое. Да потому что от маски уже надоело тебе бардак. Хватит тебе. И мы приходим сюда на сегодня. Хватит вам. Вы слухаете, притягиваете его. Успокойтесь. Это, Успокойтесь! Успокойтесь. Начинайте говорить, как я могу успокоиться? Если постоянно каждый день... С прийти, таким настроением не работают прийти, люди! Милицию вызывайте, мы вызывайте милицию, вы можете выгнать отсюда! Вызывайте милицию тогда! Да сами уйдете, чего Раб... я буду вас нагонять? Вот там будут шины гореть у вас! Я, вам, я вас предупреждаю! Не пугайте вот, шинами! Вот Спасибо тут, вам, вам за покупать. организацию покоя и мира в городе Бельгийске! Ну, я там, вижу по вас! А не я. Да вы объявили. Вы, в... вы лично, вы лично, член сепаратистских организаций. О. А какая у нас сепаратистская организация? Сегодня решается вопрос в Крыму. Крым выбирает свой дальнейший путь. С кем идти, как идти, как развиваться. И мы должны его понять и принять их решение это не входит в повестку дня сегодняшнего, поэтому успокойтесь. Да, потому что сепаратисты кругом сидят во власти. И сейчас придумывают такой зашел. В общем, Виталий вопрос такого плана. Данное письмо зашло к нам в аппарат исполкома, в городской совет, где написано холодно. 1.06. Сегодня у нас получается уже 17 число. Что у нас? Я согласна, что вполне возможно, что сотрудники его управления недостаточным образом быстро реагировать на звернення а громадян, учитывая то, что таких звернений у нас в нашем управлении ни одно и ни два, и кроме того, кроме звернений у нас еще есть работа. Я согласна, я не снимаю себя ответственности, мы проработали не быстро. Мы постараемся усилить быстроту подготовки документов, в том числе и в вашей комиссии. Я приложу к этому с... У меня и, вопрос Наталья на... Наталье Александровне. Она на протяжении трех лет занимает должность исполняющей обязанности начальника юридического управления. У меня вопрос, это конфиденциальная информация. Имеете ли вы подтвердители и оповедники, имеете ли вы диплом квалифицированного специалиста да, государства и на подъемного менеджера? Почему? Потому что я вам пять раз сказала, что это моя личная какая, какая, информация. Какая не существующая ну, квалификация юрист менеджера нет. нет такой квалификации. Она дает вам советы, получает зарплату. Хорошо, хорошо. Она хорошо. может работать в какой-то фирме, и участвовать с этим дипломом. У хватит, пара? по нему хватит. Не Все. Не Все, спасибо большое. Не Мы приняли решение. Кто за это решение, которое я озвучил?